Катя, здравствуйте. Здравствуйте. Я для начала расскажу о цели нашей встречи. Дело в том, что 1 сентября 2024 года был дан старт второму областному конкурсу по чтению «Читай и выигрывай». И сегодня у нас в гостях, сегодня в нашем подкасте Екатерина Байняшева, журналист газеты «Наш Кустанай» и, самое главное, член жюри конкурса. Катя, спасибо огромное, что пришли. Скажите, пожалуйста, быть в членах жюри не так уж просто. Как вам это удалось? Как вы пригласили? Какая история была? Да, соглашусь, это непросто. И более того, это у меня первый такой опыт на самом деле. Меня пригласила еще в первом сезоне конкурса «Оқы және жен» Дариха Турибаевна Дусибаева. Тогда вот была директор библиотеки имени Толстого. И дело в том, что я тогда запустила у нас вот в газете, где я работаю, «Наш Кустанай», рубрику по чтению. Называлась она «Книжная колонка». Но она и сейчас продолжается. Цель рубрики – публиковать истории людей, которые любят читать. И вот также они в заключении беседы рецензию на свою любимую книгу как бы так публиковали, рассказывали. И Дариха Турибаевна это увидела и предложила, почему не хотите, раз вы так заинтересованы в продвижении чтения, тоже вот поучаствовать в таком конкурсе, как член жюри. Я сначала, честно говоря, думала отказаться из-за того, что у меня не было опыта к тому моменту. Да. Но она такую фразу сказала, что таких вот опытных людей у нас есть, вам помогут, а вы именно вот там свежий взгляд, как вот представитель молодежи. И я действительно подумала, почему бы и не попробовать. Вроде бы как коллеги вот со мной вместе в жюристе, это Александра Ильинична Суслова, она, конечно, наставляет, помогает, и Алексей Васильевич Алексюк. В принципе, мне кажется, мы справляемся. У вас очень хорошая команда собралась, замечательно. И они большие друзья нашей библиотеки, что мне приятно слышать эти имена. Давайте теперь все-таки подробнее расскажем о самом конкурсе. Вот, Катя, опишите его, что, как, на каких условиях можно участвовать, вот, какой сейчас этап. Это конкурс очень масштабный. Чтобы вот так вот в цифрах было более понятно, на первом этапе зарегистрировалось 10 тысяч человек. И очень здорово, что здесь привлекаются не только дети. У нас, как мне кажется, довольно-таки много конкурсов для детей, а вот для взрослых, детей и подростков, а для взрослых не так много. А здесь привлекается аудитория от 10 лет до хоть 90, собственно говоря. Если быть точнее, то у нас делится, мы подбираем литературу, где вот читают участники и потом отвечают на вопросы, пишут эссе. Первая категория – это 10-14 лет, затем 15-18 лет, и последняя – это 19 и вот, собственно говоря, до бесконечности. Да. Сейчас у нас проходит вот предпоследний этап, третий уже стартовал, то есть участники прочитали 2 книги в каждой возрастной категории, сейчас они читают 3-ю. Через неделю уже будет тестирование по 3-й книге. И заключительный этап – это эссе и аудирование. Мы в этом году в первый раз внедрили, попробуем, то есть не только эссе, но и аудирование. Интересно. А кто выбирает книги? Потому что вот на 3-м этапе я обратила внимание, очень интересные. Это на казахском языке это Робинзон Крузо, это для детей, для подростков «Старик и море» Хемингуэя, и для взрослых «Большие надежды» Чарльза Диккенса. А на русском языке по чтению там Рэй Брэдбери, портрет Дориана Грея и Поляна. Вот как раз вот она наша. Эта книга тоже участвует вот в 3-м этапе. Кто выбирает книги? Выбор шикарный. Мне понравилось, если честно. Спасибо. Как сначала обстояли дела? Мы еще в августе членами жюри встретились, то есть казахские, кто вот, книги, и вот русские. И мы предложили вообще по всем категориям, какие книги нам нравятся. Из-за этого мы составили такой список, отделили, что какие-то остались книги, кто предложил, допустим, вот моя вот как раз-таки Поляна осталась, да. Я обожаю эту книгу, моя вот одна из любимых с детства. Вот. И потом, когда мы определили такой список, там было порядка, наверное, 20 книг, мы пригласили библиотекарей, тоже вот с Алтынсаринской библиотеки, с библиотеки имени Толстого. Мы пригласили преподавателей школ,
и университета, филологов. И обсуждали. Какие-то книги они тоже предложили, мы дополняли. Но в основном, наверное, даже все книги, которые вот были в рамках второго сезона этого конкурса, все, которые вот были предложены нами, членами жюри. То есть это не просто так вот, что мы пальцем в небо ткнули и выбрали какие-то книги. Нет, подбор. Я вот, например, Диккенса увидела и сразу обрадовалась. Я такая думаю, все-таки какие... Я имею в виду, что у Диккенса очень много прекрасных романов. «Большие надежды», они стоят особняком. Недаром именно вот много экранизаций было по этому роману. И вот мне очень понравилось. Точечный прям такой выбор, стопроцентное попадание. Молодцы. Катя, а как вы думаете, все-таки конкурс, вот уже можно делать какие-то выводы? Он влияет на читательский интерес? Да, вот мы делали такой анализ, что те участники, которые у нас участвовали в первом сезоне и сейчас приняли участие, их 2000 человек из 10 тысяч. То есть все остальные 8 тысяч человек – это новые привлеченные люди. Замечательно. То есть мы видим, что даже по итогам первого конкурса он привлек внимание вот в СМИ, ну и просто вот даже в соцсетях библиотек. И люди подумали, почему бы не просто вот, да, вот читать в удовольствие, а прочитать, поделиться своим мнением, проверить свои знания, да, и даже этим можно заработать на приобретение там новых книг, да, возможно, какой-то курсы записаться, к примеру. Вот если говорить об изнанке конкурса, а кто придумывает вопросы для проверки? Вопросы придумываем мы, члены жюри. Все сами? Все сами. То есть мы делимся, на каком этапе кто за какую книгу отвечает. И, ну, допустим, я вот на третьем этапе отвечаю за Полианну. Я вот ее читала несколько раз, составляла вопросы и отправляю потом программисту. Мы сначала... У нас была такая дилемма, советоваться ли с коллегами конкретно вопросов. То есть, допустим, мы составили вопросы, а прислать ли другим членам жюри, чтобы они проверили, возможно, что-то дополнили. И мы как-то так пришли к выводу, что все-таки мы не распространяем вопросы. То есть вот я вопросы составила и отправляю чисто программисту. Чтобы не было такого даже, ну вот возможности, не знаю, там поделиться кому-то вопросы, что как вот некоторые участники говорят, что вопросы сливаются. Нет, вот абсолютно точно мы прям можем заверить, что мы никому эти вопросы не скидываем, вот напрямую член жюри составляет и отправляет программисту, который уже публикует вот в этой форме, которая вот где проходит тестирование. А вот, может быть, есть тоже исследование, кого больше все-таки заинтересовало? Потому что 3 возрастные категории, правильно? Кого больше заинтересовало? Детей, подростков или все-таки от 19 до бесконечности? Вот если не ошибаюсь, все-таки подростки, потому что там самая многочисленная категория – это вот детская и подростковая. Взрослых все-таки не так много почему-то. Мы вот так предполагаем, возможно, из-за нехватки времени. Хочется почитать книги, которые именно вот свой выбор падает, а не те, которые предлагают в рамках конкурса. Возможно. Почему так происходит? Сложно ответить. Но вот да, подростки и дети самые активные. Хорошо. Написание эссе. Это, я знаю, что в лучшие университеты, когда ты поступаешь, ты пишешь эссе, и от этого зависит очень многое. Тут тоже, в принципе, эссе решающим фактором становится в вашем конкурсе. Были какие-то эссе, которые запомнились вот вам чем-то? Да, вот первый этап. Мы, кстати, с коллегами, членами жюри в этом были солидарны. Самые такие эмоциональные, которые трогали за душу эссе, были у детей. Да, они порой были написаны как-то немножко коряво. Это мило, да? Наверное? Да, но, знаете, это вот так вот чувствовалось прям. У нас вот на первом этапе, точнее, первом сезоне как бы конкурса были книги, я помню, Марк Твен, «Приключения Тома Сойера», потом... Какие у нас еще книги были? «Меня зовут Кожа», и вот второй этап, сейчас не вспомню. И дети так... прям себя как-то ассоциировали с этими героями, сопереживали. И я прям помню даже вот эссе, к сожалению, не знаю, мальчик или девочка это писали, потому что мы не знаем, кто пишет. Кстати, вот там номера кодовые, мы не знаем, кто это. И я прям даже пустила слезу. Это было так трогательно, что дети так умеют чувствовать, так выражать свои эмоции. Все-таки, когда вот мы
становимся старше, как будто бы вот общество нас немножко в какие-то рамки загоняет. Есть такое. И это так здорово, что дети вот не потеряли этого своего внутреннего ребенка. И вот это вот наталкивает на мысль, что взрослым тоже надо вот, ну вот пытаться удержать это, да, не потерять себя. Катя, вот такой вопрос, он не о конкурсе, но, скорее всего, о вас тоже, потому что это интересно. Скажите, а какие книги вас сформировали? Ну, или, по крайней мере, 3-5 книг, которые вот вы помните из детства? Да. Так, сейчас подумаю. Наверное, вот если мы возьмем прям книгу из детства, это «Чиполлино». Я почему-то помню, мы как с мамой читали эту книгу. Помню, как мы ходили, брали в библиотеке. Прям у меня почему-то... рисунки сутеевские были? Да, да. Это шедевр. Я прям вот это запомнила очень хорошо. Когда я стала постарше, меня очень сильно впечатлила вот Поллианна как раз-таки. Я ее перечитывала несколько раз. Вот я помню, когда, ну, наверное, лет 8-10, и когда постарше стала, и вот сейчас недавно была возможность перечитать, по-разному воспринимается и в детстве, и в подростковом возрасте. Вот эти уроки доброты, они, правда, очень помогали мне. Гарри Поттер большое влияние на меня оказал, да, наверное, на многих людей вот нашего поколения. Такая история. И вот, кстати говоря, именно Гарри Поттер, именно он повлиял, что я люблю фантастику, фэнтези. Да. Может быть, какая-то из частей любимая, потому что мы недавно тоже спорили, и все высказались, что Орден Феникса меньше всего любит читать почему-то. Да, мне тоже меньше всего нравится. Моя, наверное, любимая... Вот если мы говорим именно про книгу, не фильм, мне вот больше всего нравится последняя часть «Дары смерти». Хотя вот фильмы не такие, фильмы нет. Наверное, потому что ты вот видишь, как повзрослели герои, очень наполнена книга разными событиями и хорошее такое окончание истории. И давайте, наверное, какую еще книгу... Вот книга, которая мне показала, что, ну, некоторые думают, да, что вот книги, они должны быть действительно серьезными. Это здорово, когда книги серьезные, помогают ответить на какие-то вопросы, дать совет даже. Но вот книги, они могут быть веселыми и даже смешить. И вот, наверное, мне очень нравится книга «Автостопом по галактике». Я прям, когда в первый раз прочитала эту книгу, она какой-то такой шаблон у меня разрушила, что... Здорово, что книга может быть такой. Наверное, вот эти книги назову. Ну и последний вопрос. Как полюбить читать? Вот, я не знаю, что-то надо от сердца своего сказать. Как вы думаете? Но у меня любовь к чтению привили, я думаю, родители. Даже не привили, они просто показывали своим примером, что, допустим, там мы с ними пришли, они с работы, я там, не знаю, со школы, поужинали и разошлись, допустим, каждый читать книги. И ребенок это видит и думает, ну вот раз мама, папа читают, наверное, мне тоже можно взять, почитать что-то. И садишься и тоже читаешь. То есть вот главное, чтобы полюбить книги, это начать читать. А это очень тяжело сделать на самом деле. Мне кажется, если вот семья, где все, к примеру, садятся, там кто-то за телевизором, кто-то, не знаю, планшет, как-то не хочется брать книгу. А когда есть такой пример, начинаешь читать, пробовать, и что-то обязательно понравится. Вот у меня были знакомые, кстати, которые, допустим, брали, читали такую очень сложную литературу сразу же, как с места с карьер, и потом читали, говорили, бросали, точнее, читать, говорили, что чтение не для меня. Я советую всегда попробовать и другие жанры, потому что вот столько, такой огромный выбор форм, жанров, можно что-то найти обязательно для себя, что вот отзовется в сердце и захочется возвращаться и читать снова и снова. Но как нас учили в университете, все-таки даже если книга не заходит, нужно давать ей шанс. Нужно все-таки пробовать немножко, стараться чуть-чуть преодолевать себя и смотреть. Да. Вот, и тогда этот ключик, возможно, открывается. Екатерина, спасибо огромное за беседу. Она была очень глубокой и интересной. Мы обязательно ждем вас к нам в гости и надеемся, что вот традиция этого подкаста, она будет продолжена. А я напомню, что у нас в гостях была Екатерина Байняшева, журналист газеты «Наш Кустанай». Всего доброго и до встречи. Спасибо, до свидания.